And who is this guy we're seeing here? This is Mr. Ritz. So this is the founder of the Ritz-Carlton or the Ritz Hotels brand. So it's actually his philosophy and tradition lives on at Caesar Ritz colleges. Осенью 2023 года Caesar Ritz Colleges получил государственную аккредитацию и статус государственного вуза. Это означает, что диплом, который студенты получат после 4-летнего обучения, не требует дополнительной валидации нигде в мире. Лестница. Здесь внутри так прикольно. В центре лифт. Где-то на космической станции на какой-то. Брик – швейцарский город, расположен у северного подножья перевала Симплон. Брик – небольшой городок, в нем проживает около 12 тысяч жителей, и он со всех сторон окружен горами. В течение всего года в Бриге проводятся различные фестивали и мероприятия, посвященные его культурному наследию. На этих мероприятиях можно услышать традиционную музыку, попробовать местную еду, на которую сильно повлияла итальянская культура, так как Италия совсем рядом. Из Брига можно добраться до Цермата за 1,5 часа на поезде, до Женевы за 2 часа, до Цюриха за 2,5, до Милана и до Турино, итальянские города, 2 и 3 часа соответственно. Я попросил Николу показать мне немножко центр города, потому что здесь есть замок 17 века. Но вообще я никогда тут не был. Я в других городах Швейцарии был, во многих, а здесь ни разу, первый раз. Здесь вот у нас рядышком Италия, и здесь замок, и очень красивый центр. Одна из выдающихся местных достопримечательностей – дворец Штокальпер. Построен в стиле барокко в 17 веке. Мы зашли вот в этот замок. И смотрите, такая башня здесь здоровенная. Стоят еще старенькие дилижансы. У Caesar Ritz партнерство с Washington State University, и сюда по обмену приезжают студенты из Америки. И вот они не хотят уезжать, несмотря на то, что город маленький, но им очень нравится, потому что здесь все рядом. Рядом Милан, здесь рядом Монтрео, ну реально. И плюс сама атмосфера вот такая города вот этого со старинными такими улочками, очень, очень классная. До Милана 2 часа. Это одно из самых популярных здесь мест среди студентов. Большинство студентов, они ездят в Милан, но также, к примеру, я очень люблю ездить тут недалеко, 30 минут на поезде есть город, и там погулять интересно, в рестораны сходить. И... Где, какой город? Называется Домодосово. Реально интересный город, у меня там пару любимых ресторанов есть, и мы с друзьями туда иногда ходим. Почему отельная вся история, почему выбрал именно вот эту сферу для себя? Помню, один момент был. Мы ехали с моим папой на машине, и мы начали разговаривать про будущее, и я с самого рождения, я очень много путешествую, меня родители везде берут постоянно, я везде езжу, и, соответственно, меня папа спросил: ты так много всего видел уже, тебе 17 лет, ты так много всего видел, может, ты хочешь поступить на отельное дело? Я сначала подумал: нет, за границей это слишком, это вот там, может, где-нибудь в Перми, в политех поступлю, где-нибудь там отучусь. Но потом что-то дома посидел, подумал, думаю, надо попробовать. Как вообще построено здесь обучение? То есть у тебя идет теоретическая часть, есть ли какая-то практическая часть? Да, конечно. У нас как обязательная часть программы присутствуют практики. 2 обязательные практики на выбор от 6 до 12 месяцев. Некоторые на 3 выбирают, это тоже иногда работает, но 6 месяцев это, соответственно, это стандарт. К примеру, я проходил практику. Первую я практику проходил в отеле Mandarin Oriental в Женеве на позиции рум-сервис, а вторую практику я проходил в Лозанне в Movenpick уже непосредственно на фронт-офисе. We have the industry immersion year, which is the most practical year, and this is the fun year, really, where they do service, they do a little bit of cooking, they'll be really doing a lot of operational and getting a soft entry into hospitality business. The program is 4 years, the Bachelor of Science. It's a Bachelor of Science because it's very much focused on business. Within those 4 years, they have to do 2 mandatory internships in different hotels, different industries. They can choose
For that, we have 2 career coaches on site that exclusively take care of our students. Через месяц здесь будет проходить международный рекрутерский форум в Монтрео, и туда съезжаются больше 100 компаний. У Сезариц с ними со всеми контакты, туда приходят студенты и проходит прям рекрутмент прямо на месте, когда студенты приносят свои CV, могут пообщаться, встретиться, и их сразу могут забрать на работу. В Бриге также находится один из крупнейших комплексов термальных ванн в Швейцарии – Бригербад. Во время поездки можно принять термальные ванны, и все это в окружении горных пейзажей. А здесь в центре очень классно, очень классно. Мне чем-то напоминает даже немножко Зальцбург. Have you been to Salzburg? Austria? No. Похоже, тоже вот такие вот эти улочки небольшие, ставни, дальше горы. Классно. Бриг – крупный железнодорожный узел в регионе. Через город, хоть и небольшой, проходят Симплонская железная дорога и Ледниковый экспресс – поезд, соединяющий вокзалы крупных горных курортов. Это делает Бриг важным транспортным центром для тех, кто путешествует в Альпы и обратно. Первая практика была в Давосе, в Швейцарии, да. Я там работала в качестве хостес, официантки на F&B. А вторая уже была на ресепшене в Барселоне, в Ритц-Карлтоне. Первый год обучения был в целом на практику нацелен, потому что у нас были 2 практики, вот у нас был первый триместр, второй триместр, было 2 практики уже там, и нас подготавливали к первой стажировке. Также нас там учили, как правильно одеваться, нас учили языку, нас учили манерам, и также там составление контрактов, т.д. и т.п. Второй год уже больше нацелен на вот именно учебу, на создание бизнеса, на таблицы экселевские и вот применение знаний из практики в теорию. И третий год мы уже, мы сами создаем различные бизнесы, у нас есть куча бизнес-классов, где мы создаем, кучу бизнес-моделей. А можешь выделить каких-то профессоров? Да, конечно. У нас есть, кстати, русские учителя. Ольга, она замечательная женщина. Она раньше у меня вела политику, она у меня вела экономику, она сейчас ведет макроэкономику, микроэкономику и стратегику. А еще есть мистер Юрий. Он аналитик в целом. Он нас вел экселевские таблицы, тоже помогает в бизнес-плане. И еще есть третий учитель, мистер Кейхан. Он из Ирана. И он у нас преподает бизнес-план, маркетинг, тоже безумно интересный профессор. Очень мне нравится. И экселевские таблицы, это, по-твоему, интересно? Как их преподают, на самом деле это интересно. То есть методика, да, преподавания? Методика, да. Я очень любила английский язык, и я думала, что я хочу там быть переводчиком, лингвистом, еще кем-то. Французский знаешь? Немецкий изучала, потом бросила, сейчас китайский изучаю. И потом, мне Юля рассказала про возможности, то, что здесь в целом помогают с карьерой, и, так как люди в целом, когда нам 18 лет, мы не знаем вообще, куда идти, нужно было мне как-то помочь определиться, она предложила hospitality. И я подумала, что это хорошая идея, потому что, сейчас очень много возможностей. После этого образования можно пойти, работать в целом куда угодно. Каждая дверь имеет свое название. Хаят, Шератон. Я думаю, что все вы знаете, что такое Хаят, а что такое Шератон. Тут есть горнолыжный курорт прямо над нами, называется Белальп. Также есть Алетш-Арена, это горнолыжный курорт, 3 горнолыжных курорта, соединенных вместе. Они находятся на одном из самых больших ледников в мире. И когда я сюда приехал, конечно, это прям был взрыв такой у меня эмоциональный. Я приехал, живу один, учусь в школе. Было прям классно. Я всем советую испытать это ощущение, когда вы приезжаете. И это прям что-то такое, что нельзя прочувствовать, когда ты в своем городе постоянно живешь. Такая табличка, с кем работает Сезариц. Смотрите, в партнерстве, и вот этот целый перечень, не буду перечислять, огромный перечень.
Короче, вот можно посмотреть. А компании, которые сотрудничают с вузом, не просто сотрудничают, но и принимают студентов на стажировку, что очень важно для получения практических навыков. Мы идем в сторону бординга, где живут студенты. Это ресепшн. Здесь у нас есть бар, кофемашина. Затем у нас, получается, идут информационная зона. Тут можно что-либо напечатать, использовать компьютеры в каких-либо целях. Ну, вообще райончик такой приятный, нет? Вот здесь вот рядом Да, какой-то садик. здесь очень спокойно. И, правда, сегодня утром какие-то птички очень громко щебетали утром. Да. А кубки это ваши кубки? У нас каждый год проходит, 2 раза в год проходит Sports Day. Мы играем в футбол, баскетбол, волейбол. Можете сами увидеть, сколько всего мы выиграли и насколько мы успешны. 6. 6 этажей, да? 6 этажей. Все резиденция, да? Да. И вот вы видите, сзади вас находится стадии rooms. Здесь учиться, если кому-то неудобно учиться у себя в комнате, кому-то мешает обстановка, он приходит сюда, учится. А есть библиотека какая-то или что-то такое, допустим, заниматься? Обычная библиотека, она находится уже непосредственно в здании, где мы учимся. А вот это ваш вот теннисный столик, там какая-то барбекюшница? Или Да, что? это все наше. Мы вот как раз планируем в следующем семестре барбекю сделать. А вообще здесь в резиденции из скольких стран живут ребята? Хороший вопрос. Я, честно, не подсчитывал, но очень много национальностей, очень много из Азии, из Европы, из Латинской, из Северной Америки. Вот, соответственно, здесь у нас находится, если кому-то нужно, это автоматы с едой. Ребята, видите, салат тоже можно. Свежая, здоровая пища. Тут не знаю, что такое. Паста, бейглы. Это суп, да, наверное, какой-то? Здесь у нас зал, получается, находится. О, ну, кстати, очень даже хорошо. Да, здесь как бы немного тренажеров, но... Все есть. Да, тут все есть, все, что нужно, все есть. Ребят, мы были до этого в учебном корпусе, сейчас мы в резиденции, где ребята живут. И маленький такой нюанс. В основном корпусе ребята все должны носить костюмы, то есть это обязательная история. Здесь же, когда вы находитесь в резиденции, вы по сути у себя дома, поэтому вы можете немножко более в расслабленной атмосфере быть, поэтому имейте это в виду. Это, кстати, тут приезжаешь, когда будешь учиться, тут не просто так пришел в худис, как в американских вот этих вот в кино, на американских кампусах все ходят в тапках, спортивных штанах. Нет, здесь такое не приветствуется, здесь все должны быть в костюме. Но сейчас в резиденции можно в свободном формате. Здесь получается у нас обеденная зона, здесь мы проводим все свои выходные. По большей части, если кто-то хочет готовить что-то экстраординарное, то это занимает от 3 до 4 часов, и здесь люди готовят. Здесь два помещения, они одинаковые почти. В каждом находится по 4 кухни, соответственно 8 кухонь. Где ты стираешь, скажи мне? Вот ты стираешь вот здесь же, да? Вот Да, здесь все стиралки и сушилки, соответственно, тоже. А вот там какой-то электронный экран, это что такое? Все стиральные машины, они подсоединены к системе. У каждого студента у них есть свой персональный аккаунт, куда они закидывают деньги и, соответственно, потом вводят свой персональный код. Буду вводить код. Они вводят свой персональный код. А и кто-то придет, как начнет стирать на да. деньги. Не, конечно, я не переживаю, тут такими вещами не занимаются. What is the career services? What do you do in here? Internship and career office. Here we support the students to find internship and also entry-level position everywhere in the world. They have to do mandatory internship for both bachelor and master degrees. Therefore, for internship, we prepared them on how to write a proper CV, how to write a proper cover letter, how to approach an interview, how to behave during an interview, how to reply to follow-up emails.
So we prepare the whole package. Ты сказала, вот здесь интересный предмет инновации. Да, это новый предмет его ввели или он всегда у вас был? Я бы не сказала, что он прям новый. Ему уже, наверное, года 2. А что делаете на инновациях? Ну, по сути, первый вот у нас триместр, да? Первая половина триместра — это теория. И потом мы уже должны создать что-то новое, связанное с транспортом и с туризмом. Мы решили создать что-то типа пушкинской карты, потому что этого в Швейцарии нету. И мы решили, сделать так, чтобы это там, например, были какие-то скидки для студентов, там бесплатные поездки куда-то, еще что-то, потому что такого в Швейцарии нету. И, по сути, это очень интересно и выгодно для студентов тоже. Потом мы должны по поводу этой карты написать какой-то либо репорт, либо презентацию. И потом на следующей неделе у нас будет поездка в Сион, где мы должны будем создать прототип. Вот. И в целом, это как уже готовый бизнес-план. Вот типичная комната студенческая. Здесь она на одного, да, получается у тебя? Да. А здесь есть на двое еще или все на одного? Все комнаты на одного человека, все раздельные. Душевая. Так, привет, ребят. Душевая такая комната. Матвей любезно согласился показать комнату. Она полностью занята у него. Вот, но для нас он немножко привел дела в порядок. И вот так это все дело можно посмотреть, как это все дело выглядит. То есть все, что надо. Нормальная полноценная студенческая комната, включая холодильник, шкафы. Вот. А это клуб вы можете в любое время использовать или по каким-то определенным дням? Как это работает? Обычно в любое время мы можем сюда прийти, забронировать, прийти. Обычно мы с друзьями играем в PlayStation, здесь 2 PlayStation установлены. У нас каждую неделю открывается бар, мы называем это клуб, и мы здесь приходим. Здесь вот эта диджейская стойка, здесь постоянно диджеи стоят. Обычно это кто-либо из ребят, энтузиастов, которые любят диджеить, они собираются, ставят свою музыку. То есть, если бы мы, допустим, пришли сюда часов 8-9 вечера, тут могла быть вечеринка, да, уже? В пятницу, да. И, соответственно, тоже в баре у нас есть много энтузиастов, так как у нас не только школа гостиничного бизнеса, но и также школа ресторанного менеджмента. У нас очень много энтузиастов, которым нравится заниматься барменством. Постоянно есть желающие поставить музыку и поработать как бармен. Турнир по теннису, по настольному. Здесь собирались ребята и разыгрывали вещи. И победитель, ему достается возможность поучаствовать на Sports Day и представить свою школу. Sports Day, она проходит между разными школами, между HM, SHMS и Цезариц, и Бувре, Брик. И если ты выигрываешь турнир по теннису, ты можешь презентовать свою школу. К примеру, на прошлом Sports Day я презентовал школу по теннису. Сейчас из резиденции. Я окно открою, вылезу немножко в окно. Прям горы возвышаются. Горы прям вот здания видно. И горы сзади, выше этого здания, но огромные. Не знаю, какой высоты, но красиво. Здесь недалеко находится Маттернхорн. Это очень знаменитая гора. Если кто знает Таблерон, конфеты, на них находится данная гора. Какой был самый челленджинг момент во время твоей работы? То есть ты когда начала, естественно, это опыт, который у тебя впервые происходит. Было ли что-то страшно, что-то не страшно? Да. Я бы сказала, что во время стажировок мы понабрались максимального количества опыта. Ты начинаешь работать в качестве официантки, в качестве рецепшиониста. 12 часов, 13 часов ты должен работать на ресепшене. И в целом, вообще совершенно другая индустрия, совершенно другой environment, то есть, было реально сложно. К чему это ведет потом? То есть, вот ты проходишь этот этап, потом ты можешь кем быть дальше, куда можешь устроиться, где можешь работать? В целом везде. Это больше зависит уже от паспорта и от магистратуры. То бишь, после этого образования можно пойти, работать в целом куда угодно. Я всем советую 3 вещи, которые все должны сделать перед тем, как приезжать. Первое, выучите язык. Второе, всегда помните, кто вы и откуда вы. И третье, наверное, купите костюм себе. Это 3 вещи, которые надо сделать. Мне очень нравится место, где находится резиденция.
сразу же горы. Просто вы со всех сторон окружены горами. Со всех. Приятный райончик для резиденции. Представляю, когда здесь солнце светит. Здесь, конечно, очень круто.